Спрашиваю, ну разве я информирую о том, что двое русского текста этого харана сегодня с нами, дорогой друг, и короче, на что ты э, переводил, или э, не знаю, э, э, этот хороший хара, чтобы мы тоже по-русски можем э, использовать мелодию и... Well to be как я сказал, если, когда мы будем в новом месте, в маленьком городе, где люди бывают, мы будем знать, что будет вместе с нами, раз, два, три, четыре. Сам важный знак Богослужения и Иск, чтобы мы понимали Бог с нами. Бог с нами значит Бог благословит. Поэтому это достойно и правда, что в конце благословит. примите благословение нашего Бога. Да благословит Тебя, Господь, и сохрани Тебя. Да призвит на Тебя Господь Средним лицом Своим и помилует Тебя. Да обратит Господь лицо Свое на Тебя и даст тебе.